Почти год датское королевство праздновало 50-летие своего наследного принца, а уж за несколько дней до самого дня рождения Фредерика мероприятий в его честь было так много, что юбиляр и его семья едва успевали посетить все. Были и концерты, и презентация парадного портрета, и балконное шоу минуса, а кульминацией всех празднеств стал торжественный банкет в субботу вечером, на который съехались известнейшие граждане Дании и ярчайшие представители европейских монархий. Датский королевский дом традиционно поддерживает очень близкие отношения со своими материковыми соседями. Дамы в вечерних платьях и тиарах, высокое общество, великолепная музыка и изысканное меню. Минус банкет получился по-настоящему королевским, но все же по-семейному теплым, прежде всего, благодаря невероятно трогательной и очень личной поздравительной речи жены именинника. Кронпринцесса Мэри очень красиво и чувственно призналась в любви Фредерику, настолько, что над милыми шутками женщины смеялся весь зал, а сам виновник торжества даже растрогался до слез. Читайте также: Кронпринц Фредерик, как любовь спасла будущего короля Дании. Показываем, как же объясняется в любви принцессы своим принцам. На примере самых романтичных и забавных цитат из выступления Мэри Дональдсон. О настоящей мужественности ты предстаешь перед людьми во многих ипостасях. Ты находишься в постоянном движении, и все же ты всегда твердо стоишь на ногах. Потому что, развиваясь, ты всегда остаешься собой. Ты – это ты. И в этом твоя сила. Ты всегда расширял свои горизонты, будучи уверенным, что не среда формирует человека, а человек – среду. Твоя страсть была твоим компасом. Ты всегда жил по завету своего отца, утверждавшего, что истинное сокровище кроется за всем неправильным и удивительным. Твое влияние на людей уникально. И мне кажется, ты даже не подозреваешь, каким даром ты обладаешь. О чувстве юмора ты такой позитивный человек, тебя так легко рассмешить. Ты сам обожаешь смеяться. И шутить, конечно же. Хотя чаще ты любишь шутить, а потом сам же смеяться над собственными шутками. Я уже потерял счет тому, сколько раз я слушала в твоем исполнении одну и ту же шутку. Ты как будто каждый раз пытаешься сделать ее еще смешнее. Те, кто хоть раз ел с тобой в ресторане, знают, что как только официант спросит тебя, закончил ли ты блюдо, английский. Are you finished? Ты обязательно ответишь: нет, я датчанин, английский на in Danish. Каждый раз. И засмеешься. Каждый раз. О смелых решениях осмелиться, значит, на какой-то момент потерять опору под ногами. Не осмелиться, значит, потерять себя. Минус вот с такими словами ты пригласил меня в свой мир и в мир датчан после того, как мы с тобой только познакомились. И действительно, нам пришлось сделать много неуверенных шагов,
когда мы только начинали наш путь, вместе и одновременно по отдельности. Нужно быть мужественным, чтобы решиться на это, но не осмельцем, и тогда мы бы не приобрели все то, что имеем сейчас. Я счастлива, что ты выбила опору из-под моих ног и что мы решились влюбиться друг в друга, не на какое-то время, а на всю жизнь. О жажде приключений жизнь с тобой никогда не бывает скучной. Как я уже сказала, ты всегда разный. И я никогда не могу предугадать, войдешь ли ты в комнату в мундире, в деловом костюме, в водолазном снаряжении или как самый настоящий мамил, английский. Мамил. Для тех из вас, кто не знает, что такое мамил, я поясню. Это английское слово, оно включено в Оксфордский словарь и обозначает субкультуру у мужчин среднего возраста, одетых в лайкру и облегающие футболки и шорты, ездящих на дорогих гоночных велосипедах. Мнение относительно того, насколько лайкра подходит мужчинам за 40, разница. Что уж говорить о тех, кому исполнилось 50. Мне, конечно, до сих пор тяжело смириться, когда к лайкре добавляются еще и шлем, и роликовые лыжи. А когда вы с друзьями решили принять участие в лыжных соревнованиях в Исалабьет, и ты натянул на себя эту белую лайкру. Честно. Прекращай уже. Я думаю, ты сам понял это после гонки. Ты постоянно расширяешь свои физические и ментальные барьеры. Ты живешь под девизом желания. Это то, что способствует действию. И это то, что ты передал мне и нашим детям. Если мы чего-то хотим, мы это можем. Вне зависимости от наших ожиданий. А настоящем неважно, в лайкре ты или нет. Я познакомилась с тобой, когда ты был одет в шорты и майку, и очень хорошо помню тот момент, когда ты впервые сменил обыкновенную одежду на парадный костюм. Это было в наш первый Новый год, когда я впервые приехала в Данию. Я сидела на диване в гостиной, когда ты сказал, что тебе нужно подготовиться к ужину. К ужину, который вы всегда проводите 1 января. В то время я была так далека от твоего мира, что даже ничего не заподозрила. Ты вышел из комнаты таким, каким я тебя знала, а вернулся, уже в парадной форме. Это было так внезапно, так ново, очень впечатляюще, одновременно пугающе. Но твои глаза и улыбка остались прежними. Во что бы ты ни был одет, их твои дети считают, что ты очень хороший отец. Они называют тебя милым, веселым, замечательным, мудрым, храбрым, отзывчивым, классным и очень симпатичным. Они знают, что ты веришь в них, даже когда они сами в себе сомневаются. Ты заставляешь их верить в самих себя. И даже когда случается, что ты злишься, ты быстро отходишь, совсем как твой отец.
Для них нет ничего лучше, чем просто быть с тобой. Неважно, что вы делаете вместе, главное, что вы просто рядом. Но знай, что они думают, что ты вообще не умеешь проигрывать. И они согласны в том, что Винсент – третий ребенок, второй сын Фредерика и Мэри, Прим. Ред унаследовал эту черту от тебя. О любви и семье, когда мы собираемся всей семьей, я чувствую себя такой благодарной, такой целостной, такой влюбленной. Мы поражаем четко в цель, даже не прицеливаясь. Именно так я думаю о нашей первой встрече. Счастливая случайность, которая стала нашим выбором. Мы сблизились, дав друг другу пространство и свободу. Ты поддержал меня, когда я пыталась найти опору и свой собственный путь в мире, который сначала был только твоим, а теперь стал нашим. В день нашей свадьбы ты предложил мне пойти вместе и посмотреть, что нас будет ждать в любви. С тех пор я наслаждаюсь каждым нашим шагом вместе. Фото, Get Images, Рекс, Instagram, собака Дедданский Конгиус, Кангиусет. ДК, Келтнавнтофт, Ридзаущен Прикс.